что ты за это снимаешь, кстати. Скажи что-нибудь. Вот. Скажи что-нибудь, тебя видно в камеру. 2,5 километра накатали. Молодец. Но надо стремиться к большему. Не боись. Знаешь, я узнал, как не боялись.
проект такой, НТВ. Совместно с НТВ такой проект у нас идет, получается. Там снимать надо будет рыбную ловлю. Ага. Это где-то